І доки є пам'ять в людей і серця в матерів До тих сини, що спікнулись об кулі, живуть. Ніхто не забуде на попіл, ніхто не зхворів. Нають роки, відлітаючи у вічність. Все далі і далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від агресора. Ніхто не забуде, ніщо не забуде. До слова запрошується заступник міського голови Микола Анатолійович Антонюк. Шановні жителі Білої церкви, дорогі наші ветерани, ветерани Великої вітчизняної війни, ветерани Збройних сил, ветерани праці, діти війни. Мені сьогодні є за велику честь привітати всіх вас ось тут, на площі перемоги, в місті Біла церква, з нагоди 70-річчя. Перемоги над нацизмом у Європі. На превеликий жаль, час невблаганний. І ті переможці, які пройшли горнило війни і повернулися на батьківщину на свою рідну землю до своїх рідних, відходять у небуття. Але найголовніше, що було. Що є і що має залишитися назавжди, це пам'ять. На сьогодні в Білій церкві проживає 234 учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни. Але кожен раз ветерани, зустрічаючись із молоддю, говорили про незаперечні цінності: це патріотизм, любов до батьківщини. Готовність стати на її захист. І до тих пір, поки ми будемо пам'ятати, що найцінніше, що в нас є, це життя, родина і наша батьківщина, ми будемо сильними, у нас буде майбутнє, а ґрунтується все на великій і на великій пам'яті. Це велика перемога і з нею. я вас всіх вітаю. Дозвольте мітин з нагоди 70-ї річниці перемоги. Оголосити відкритим. До слова запрошується учасник бойових дій, полковник у відставці, голова комітету ветеранів війни Микола Степанович Ващенко. Дорогі граждані! нашего славного города Белая Церковь. Дорогие наши детки, будущее наше, я смотрю на вас, честно говоря, и меня прямо голос отнимает. Я понимаю, что такое война. Война уничтожает всех, и маленьких, и больших, и старых, и молодых. Она не, не выбирает, а она просто уничтожает. И вот сегодня 70-летия нашей победы. Поэтому поздравляю я под имени Комитета ветеранов вас с этим днем победы. И вы понимаете, что война, та, которая началась в Европе. И война, мы называем ее великой отечественной войной. Это была мировая война для всех. И она длилась с сентября 39 и по сентября 45 -го. Солдату давали 200 грамм муки на день. Это 42 год. Почему? Потому что было все потеряно. Ну, несмотря на это, ну, спасибо. И мы практически до 44 -го года воевали одни. Союзники нам только помогали. Машины там, может быть, самолеты, может быть, и вот этот второй фронт. Спасибо хоть за это. Вот. А с Украины было эвакуировано 3,5 миллиона людей, 550 промышленных предприятий. Вы можете себе представить, это все на Урал, это все туда в холодную зиму, так, которая была очень-очень холодная. И ставили станки, а потом уже делали. Дела. А люди где жили? В земляночках. А давали что им? По 600 грамм хлебушка и ярд какой-то этот хлеб современная свинья кушать не будет. А люди терпели, а люди работали. Вот именно вот этим мы и победили. Ну, Снова запрошивается участник боевых действий полковник у Борис Миколаевич Купричев. Боевые друзья, жители нашего прекрасного города Белая Церковь. Сегодня мы отмечаем 70 лет со дня Великой Победы. Пройдут десятки и сотни лет, но все благородное человечество будет помнить подвиг советского народа, совершенный в этой кровавой войне. Конечно, День Победы – это праздник для ветеранов. Они на своих плечах вынесли все тяжести и войны. Вместе с тем, это всенародный праздник. Это праздник, кто не мог бы жить свидетелем тех боевых сражений, но вся судьба решалась на поле боя. Да здравствует светлый праздник День Победы! Слава нашему народу, народу победителю! Спасибо! Слово в ветеран службы, полковник Анатолий Антонович Осин. Сегодня, в эти майские дни, ветераны войны, труда, воинской службы, общественность городов и сел приходят к памятным, памятным знакам Великой Отечественной войны. Это как к танку, к самолету, к реактивной установке «Катюша», к захоронениям, братским могилам, чтобы почтить память тех воинов, которые отдали свою жизнь за свободу нашего Отечества и поклониться живым участникам войны, которых остается с годом все меньше и меньше, к сожалению. За годы войны более двух миллионов украинцев были награждены боевыми орденами и медалями. Более двух тысяч человек стали героями Советского Союза. А летчик-истребитель АС Иван Никитич Кожедуб стал трижды героем Советского Союза. И мы, конечно, должны помнить то героическое поколение людей, придя к этим памятникам, братским могилам и так далее. До слова запрашивается член организации «Ветеране микрорайона номер один Любовь Дмитриевна Лымар. Добрый день, дорогие участники и ветераны Великой Отечественной войны, хотелось бы сказать самые теплые слова тем, которые присутствуют сегодня. Спасибо вам большое всем участникам боевых действий и молодежи, которая всегда здесь присутствует, активно, без всякого нажима приходит и дает в течение многих лет бескоштовные концерты во всех уголках нашего любимого города Белая Церковь. До слова приглашается майор у відставці Голова Рады ветеранов 1 микрорайона Иван Павлович Дмитриев. Дорогие ветераны, дорогие граждане нашего района. Война 1941 45 годов это было великое горе для нашего народа. Наша страна не была готова к войне. Мы Освободили не только не только свою родину, не только нашу страну, но и освободили европейские страны. Ветераны, к сожалению, у нас в нашем районе было много. Было, извиняюсь, 120 в свое время, потом меньше, меньше и меньше. И вот вы видите актив наш небольшой. А еще в запасе есть, которые уже на, ну, в общем, по состоянию здоровья уже не могут прийти на этот митинг. Мы ух... Есть стихотворение Владимирова. Мы уходим, нас так мало осталось, уходя ничего не берем мы с собой. И сердцам нашим биться совсем уж малость, и до самого края подать уж рукой. Мы уходим, уходим, редеют, редеют колонны. Не осталось почти и друзей боевых. Мы уходим туда, где лежат батальоны, батальоны и до самой черты, и до самой, и за той, и за чертой повстречаем мы их. Спасибо за, внимание. Помнятаем, друзья, цих людей до веку. Тих, Хто повернувся і тих, хто поліг в боях. Тож поклонімось низько до землі їм і квітами устелим їх тернистий шлях. Ми раді від щирого серця вітати вас, шановні ветерани, зі святом перемоги. Ці квіти і подяка вам. Не старей от душою! Не старею душою віцерами, віцерами. Згадаймо на святі гуму вічно живих. Вони не прийшли, повернулись додому легенди про них. Вшануємо пам'ять тих, хто не повернувся з війни, хвилиною мовчання. Переходи і короткі ночі, Веснажливі бої і перепочинки між боями, як нагорода, пісня, і цю пісню дарують вам учні загальноосвітньої школи номер 5 Ся всім, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу, низький уклін живим, квіти полеглим, вшануємо пам'ять загиблих героїв, покладанням квітів до пам'ятника танк, в знак нашої шани, любові до свого коріння та до свого народу.